преследование известного врача города Ашхабада. Из-за беспредела в системе здравоохранения и телефонного права чиновников нарушены права квалифицированного врача. В Туркменский Хельсинский фонд по правам человека поступило письмо от известного в Туркменистане врача с многолетним опытом. Акушер-гинеколог, специалист УЗИ констатирует, что в стране не осталось никакого уважения к правам человека. В письме рассказывается, как работодатель, пользуясь служебным положением, преследует ее и, создав имидж врага народа, пытается избавиться от нежелательного свидетеля своих противоправных действий. Местная прокуратура, суды, профсоюз и институт омбудсмена, обязанные отстаивать права человека, пошли на поводу отдельно взятого топ-чиновника, который возомнил себя хозяином ситуации. Правозащитники просматривают в его действиях и элементы харассмента. Все описываемое врач может подтвердить соответствующими документами. Итак, само письмо. Здравствуйте, уважаемые правозащитники. Я Исмантулаева Хурсанай Рахметовна, врач-акушер-гинеколог, специалист УЗИ. Вынуждена обратиться к вам, поскольку все мои попытки отстоять права наталкиваются на глухую стену туркменского беспредела. Ранее истории моих мытарств освещал Туркмен-Ньюс. После этого я обошла все инстанции, но нигде не смогла добиться справедливости. С 2010 года я работала в перинатальном центре Энем-Ахри в Göktepe, где под руководством ВИО главврача А. Ханова творилось всеобщее безобразие, чему я была непосредственным свидетелем, а именно коррупция и необоснованные платные операции женских органов без медицинского показания. При этом выручка уходила мимо кассы. Смертность здоровых детишек из-за низкой квалификации специалистов. Злоупотребление должностным положением, приведшим к несвоевременной гибели заместителя по лечебной части БАБ. Кроме того, при окладе 1535-1680 манат я получала сильно заниженную зарплату 950-1050 манат. Это объяснялось тем, что я вроде бы должна выполнять денежный план в размере 5500-6000 манат в месяц, хотя это не входило в мои должностные обязанности. 25 мая 2017 года заместителю по лечебной части БАБ на рабочем месте случайно ввели калий-хлор. Это вызвало внезапную остановку сердца. После запуска сердцебиения ее необходимо было срочно перевести в специализированный госпиталь. Однако во избежание огласки дела А. Ханов не стал госпитализировать доктора, и она умерла на 6-й день. Он хотел заставить меня изменить заключение обследования и переписать историю болезни доктора. Я отказалась. Вот тут и начался концерт. Ханов решил избавиться от меня, как от свидетеля его преступных действий. В ближайший отпускной период с 12 по 24 июля я оказалась уволенной по статье «Прогул», несмотря на то, что я заранее 24 июня подала заявление об отпуске. Это подтверждено показаниями самого А. Ханова в суде. Я обратилась в профсоюз Ахалской области, который 9 августа 2017 года вынес предписание о грубейшем нарушении работодателем закона, что им не было получено согласие первичного правкома центра, что меня обязаны восстановить на прежней работе и оплатить вынужденный прогул. 15 августа документ вступил в юридическую силу, однако Аханов совершенно без основания отказался выполнить предписание. Я обратилась в прокуратуру Ахалской области, которая 25 сентября 2017 года вынесла решение о направлении дела в Управление здравоохранения Ахалской области для устранения допущенных Ахановым нарушений законности Туркменистана. Однако Генеральная прокуратура без мотивации вынесла решение, что в действиях работодателя нет нарушения законности. 31 октября 2017 года районный суд Göktepe и 7 марта 2018 года Верховный суд также вынесли решение, что мне правильно отказано в восстановлении, потому что работодатель считает свои действия законными.
Все эти решения выносятся без разбирательств существа вопроса, без мотивирования нормами закона. Мои неоднократные призывы обратить внимание на нарушение ведения судопроизводства и ссылки на нормы международных договоров, ратифицированных Туркменистаном, об обеспечении граждан права на справедливую судебную защиту, оказались безуспешными, как горохом об стену. Надзорные судебные органы вовсе не разбирают по существу жалобы, а просто выгораживают власть придержащих. Как я поняла, игнорирование нарушений прав граждан и позвоночное принятие решений без мотивировки – это конек нашей национальной служебной системы. В итоге, вместо детального разбора ситуации по существу, я получила повестку от 7 марта 2018 года в порядке УПК о явке в государственную службу по борьбе с экономическими преступлениями с угрозой возбуждения уголовного дела. Слава Аллаху, обошлось. Стала на учет по безработице, масса вакантных мест. При мне созваниваются с работодателями и согласовывают вакантное место. Однако, как только узнают, кто я, отказывают в приеме на работу. Подобным образом мне отказали 5 раз. С последнего места вообще опозорились. Приняли на работу с радостью, внесли запись о приеме на работу. На следующий день уволили без объяснений. В трудовой книжке с грубыми потертостями приписали, что приказ о приеме на работу – ошибка. Письменно же дали ответ, что характеристика с работы не соответствует требованиям. А в характеристике написано, что я действую против политики Аркадага. Неоднократно обращалась к омбудсмену Яздурсун Курбаназаровой. На первом приеме она сказала: работодатель будет обязан восстановить тебя на работе, и никуда он не денется, и перенаправила жалобу в Верховный суд. Затем резко изменила свое отношение к моему делу и со ссылкой на тот же суд категорически отказала в разбирательстве. Все ответы омбудсмена – обычные отписки. Коррупция и позвоночная практика добила и независимый профсоюз. Профсоюз Ахала, который первоначально признал нарушение законности в моем деле и вынес предписание в мою пользу, в последующем на судебном заседании 9 апреля 2018 года отказался от своих полномочий по защите прав работника и от законности вынесенного ими предписания. Сейчас я уволена, совершенно без основания. Мне отказано в допуске на работу. Власти попытались возбудить на меня уголовное дело. Преследуют до сегодняшнего дня, чтобы я нигде не смогла устроиться на работу, даже в другой системе. Так я попыталась устроиться в систему образования врачом в школах-интернатах. Также сначала соглашались, а затем отказывали. Надеюсь, данное обращение дойдет до президента, и он узнает, что творится в нашей системе здравоохранения. Я намерена дать интервью радио «Азатлык» и другим СМИ, чтобы достучаться до гаранта Конституции Туркменистана, потому что омбудсмен, прокуроры и судьи вместо того, чтобы защищать права граждан, укрывают и покровительствуют нарушителей прав и законности Туркменистана. Не зря говорят «рука руку моет». С уважением и надеждой на восстановление справедливости, Хурсана Исматулаева.